За 9 месяцев внутриутробной жизни ребенок глубоко запечатлел в памяти чувств единственно близкие родные голоса. Голос матери и голос отца. И только эти голоса могут передать ребенку чувство любви, защищенности и счастья. Вот почему колыбельная песня должна петься только родителями. Дорого заплатят матери, преждевременно отучившие детей от своей любви, от груди, от колыбельных песен и любви обильных славоизлияний. И чем быстрее мы сегодня научим петь колыбельные песни 4-7-летних девочек, тем более доброе, любвеобильное материнство мы получим завтра.